кота по кличке Твикс высадили на какой-то станции, вот, ну, проводница в РЖД высадила на какой-то станции, и этого кота загрызли собаки, как бы. Вот, как бы, бездомные собаки, и собак высадили, как, короче, чуть-чуть пораньше, как получается, ну, на этой станции. Так, ну, я, короче, читаю это, вот, смотрите, кота высадили на остановке, как бы, и его сажали собаки. Я вот читаю это и как бы думаю, а где все эти вот талантливые российские маркетологи, как бы они уехали, что ли, куда-то. Вот, ну, кота сажали на остановке. Ну, так и просится, как бы реклама собачьей еды, сделай паузу, скушай Твикс.